Сушка. Неформальная фотовыставка вновь прошла в Астрахане. Впервые фотосушка была проведена еще в Санкт-Петербурге. С тех пор мероприятие прошло более чем в 90 городах России, в том числе и в нашем городе. Любой участник мог повесить свои фотографии на веревке с помощью простых белевых прищепок, указав на обороте снимка свои координаты и написав послание будущему случайному владельцу. Погода выдалась благоприятная, но ветреная, так что фотографии приходилось фиксировать несколькими прищепками одновременно, а к веревкам цеплять грузила. Несмотря на это, некоторые из них ветер все-таки срывал. Но посетители быстро ловили фото и вешали их на место. Елена начала заниматься фотографией три года назад. Сейчас пишет пожелания на своих работах. Надеется, что кому-то из фото коллег или прохожих понравится ее фото. Я участвую в сушке ну, не так давно. Только вот сегодня первый раз выставилась, фотографии принесла, которые последний сделала ну, осень, как бы осеннее настроение. Задача сушки объединять фотографов самого разного калибра, любителей профессионалов, новичков и опытных профи. Суть мероприятия заключается в том, что любой участник может повесить свои работы на веревке с помощью обычных прищепок. Свои фотографии можно подписать, оставить на обороте координаты для связи или необычное послание ее будущему обладателю. Астраханская сушка проходит в третий раз за два года. Кто-то из фотографов любуется цветами и насекомыми, а кто-то делится своими впечатлениями от проведенного отпуска. Теперь можно вывешивать не только фотоработы, но и свои стихи и ссы. У нас проходит так называемая сушка. Это международный проект, который включено уже 90 городов и участвует около 40 тысяч людей. Фотографии могут быть любой тематики: от пейзажей, животных до портретной и свадебной темы. Сушка в последнее время это не только фотографии, это хорошее времяпровождение, своеобразное светское мероприятие, куда приходят музыканты и художники. Жанна Алиева, Вячеслав Римовский. Новости 24 Астрахань.